Я приветствую вас, представители знака зодиака Лев. Таро расклад. Что скоро ворвется в вашу жизнь? Прогноз Таро на декаду на 10 дней с 11 по 21 января. Давайте узнаем, что спешит или кто в вашу жизнь и что вам предстоит организовать или адаптировать в эти 10 дней. Каковы события ближайшего будущего и с чем это может быть связано? Или как изменится ваша реальность? У нас сегодня две колоды, и первая – оракул Сибилла. Это тот оракул, который я еще не применяла. Применяла к себе. Но для общих раскладов это впервые, поэтому буду благодарна дважды вашим комментариям, как это откликается в вашей душе. И нужно сказать, что в этом оракуле нам как бы рекомендацию сразу дают: будь практичным, потому что нужно рассмотреть и то значение, которое прописано к карте, которое я озвучу, и одновременно то, что изображено на карте. Переложить это на свою реальность и остаться практичным человеком, потому что более конкретный этот оракул. Вот давайте мы с вами узнаем. И у нас будут 4 позиции по этому оракулу, 4 как сферы жизни. И мы достанем как 4 стопки, на которые мы разложим наш прогноз. Но первая сфера – это у нас будет сфера денег и бизнеса. Итак, первая карта – деньги и бизнес. Вторая сфера – это здоровье тела и случайные неожиданности. Третья сфера – ваши достижения и ваша работа. И четвертая сфера – это личная жизнь и любовь. На этом не заканчивается. И вот эти 4 карты, обратите внимание, это будут те энергии, с которыми вы как будто в самом начале этого периода, на который мы смотрим, где-то 10, 11, 12. Те карты, которые мы сейчас дополним, они будут рассказывать, как возможно развитие ситуации или с тем, с чем вы можете столкнуться. Итак, снова сфера бизнеса, работы, случайности, случайные встречи, здоровье тела, ваши достижения, самые любые, и профессиональная деятельность, работа, и любовь, и личная жизнь. Открываем первую карту и смотрим. Это ваши мысли, конкретно прописанные мысли. И нам показана леди, которая задумалась. Она именно что-то хочет, видимо, осуществить, но эта тема быстро невыполнима. Поэтому мы и думаем, вот есть какая-то тема для обдумывания. Вполне вероятно, у нас черви изображены. Тема эта касается личной жизни. Или пусть это даже где-то ваши достижения. Такое тоже может быть. Но, значит, для себя чего-то большего, лучшего хочется. И пока еще непонятно, каким образом действовать. И значит, не торопитесь куда-то, мои дорогие. Давайте посмотрим, что нам на здоровье тела говорят. И случайные неожиданности. Победа, мои дорогие, конкретно победа. Посмотрите, нечего сказать. И если про здоровье, то значит улучшение самочувствия, больше бодрости, больше, может быть, адаптации к тем условиям, в которых вы находитесь, или вы чувствуете себя лучше, даже если у нас имеются хронические заболевания, если мы говорим про случайные неожиданности. Тут что-то само вам идет в руки. Какой-то его величество случай вам позволяет достичь этой победы. По сути дела, победа – это признание. Давайте посмотрим следующую сферу. Это работа, ваши достижения, профессиональная деятельность. Правда. Все то, что касается вашей работы, вашего бизнеса, ваших задумок, может быть, отчасти и денег, о чем-то приятно думать, потому что, может быть, денежный вопрос для вас будет решаться в эти 10 дней положительно, или вы будете видеть плоды труда своего. Так вот, есть о чем подумать, есть чему порадоваться, есть победа. И это сладкий билет, так называется карта. Пусть у нас изображена женщина. Ну, мои дорогие мужчины, переложите просто на то, что, может быть, это и есть женщина, которая важная женщина в вашей жизни, которая тоже умеет зарабатывать деньги, или это может быть партнер по вашему бизнесу. Но это в целом энергии для вас.
когда вот этот сладкий билет, когда вы видите, что у вас что-то получается осуществить, или развиваются события вам как будто на руку, вот есть такое выражение, или в вашу пользу. Тут правда какой-то прогресс, когда вы остаетесь довольны в эти 10 дней. Здорово, давайте откроем еще одну карту, и что же нам про любовь? Мужчина нам изображен, и это как конкретно прописано человек закона. Может быть, есть личные отношения, которые нужно перевести на другой уровень. И здесь у каждого по-разному. Я могу допустить, увы, у кого-то и разводы могут быть, а может быть, это какая-то дружба, которая требует того, чтобы и продолжить, но и еще и оформить ваши отношения. Дружба, я имею в виду, с подтекстом личной жизни, каких-то более близких контактов, понятно. И вы можете обсуждать те вопросы, оформить как раз отношения. Каким образом? Может быть, у кого-то заключить брачный договор или пересмотреть, что очень символично в январе. Мы можем пересматривать многие документы. И это как по части работы, так и личных достижений, бизнеса, вопросы с банками и одновременно личная жизнь, вот буквально вопросы любви. И с приставкой «пере» переподписать контракт, как я сказала, брачный контракт, или переподписать какое-то соглашение по работе. Может быть, у кого-то из вас личная жизнь будет проигрываться таким образом. У вас, ну, может быть, мало дома и больше на работе. У кого-то проиграется и так, потому что что-то идет в руки. Правда, в профессиональных достижениях и в деньгах наметился какой-то прогресс. И это, скорее всего, к чему вы уже приходите по окончанию предыдущего периода, может быть, в десятых где-то числах вы уже будете видеть больше определенности или больше возможностей. Давайте откроем вторые карты, как будут дальше развиваться события, бизнес и деньги. Вы знаете, вот обдумывали, и тем не менее, эта карта называется отсутствие. Может быть, нет какого-то конкретного человека на месте, и кто знает, вам придется столкнуться с какими-то новыми обязанностями, например, да, и тогда вам это позволит заработать больше денег. Или это может проиграться, все-таки мы смотрим на деньги. Может быть, нет руководителя, а вам придется, мои дорогие львы, замещать его. Отсутствие конкретного человека. Или у кого-то может проиграться отсутствие конкретного документа. Но тогда выход вы найдете. Может быть, вам придется решать какой-то сложный вопрос. Тогда вы все равно выйдете победителем. Тогда ваши как раз качества деловые, они будут оценены по достоинству, карта победителя. Но кто знает, иногда, правда, не было бы счастья, да несчастье помогло. И вот мы можем поначалу испытывать какие-то досадные эмоции, что, эх, вот правда, вот что-то тут был бы тот человек, да, и мы бы, глядишь, и быстрее какой-то вопрос решили. А вот пока есть какое-то отсутствие, но тем не менее вы преодолеваете. А я бы больше сказала все же, что именно какое-то или чье-то отсутствие для вас открывает новые возможности. Давайте посмотрим, что же у нас по случайностям выпадает или здоровье тела. Куй железо пока горячо. Это карта инфантилизма. И нам показана девочка, девушка, собачка возле ее ног. И, может быть, собачка еще жива, и нужно оказать какие-то, как помощь или активные действия нужно проявить. Она же несет стул, чтобы присесть и поплакать. Поэтому плакать не над чем. Тут как раз какая-то победа. И для вас это победа, когда нужно действовать быстро. И вот то, что я сейчас только что сказала. Может быть, чье-то отсутствие как раз для вас, как, знаете, врата в будущее открывает. Поэтому проявлять нерешительность этому точно будет не время. Вы как раз, мои дорогие львы и львицы, можете вот эти свои качества лучшие и раскрыть в тот момент, или вот эта ваша победа проиграется в тех случаях, когда остальные пасуют, когда у остальных инфантилизм. И значит, когда кто-то словно в нерешительности топчется на месте. Тогда это ваш выход на авансцену. Это ваша победа за счет того, что чья-то слабость или чья-то нерешительность вам даже играет на руку, как отсутствие вот этой решительности. Давайте откроем, что же нам скажут ваши достижения. Ёлки-палки.
Ну, извините, конечно. Ну, вот такое редкое очень сочетание: победа и успех. Победитель, по сути дела, лавровый венок. Не один, два еще возле ног. Мне нечего добавить. По части достижений какой-то прорыв. Помните, хоть камни с неба, для вас это как раз какие-то новые возможности. Ну, давайте откроем, что ж там у нас по любви. А по любви нам брюнет, молодой брюнет. Понятно, что это могут быть и не обязательно мужского пола люди, но это могут быть для кого-то знакомство, это девушка, женщина интересная может быть. Это те отношения, которые новые, или, может быть, это те отношения, и, кстати, планетарно для вас через работу какое-то знакомство тоже может быть. Вас больше будет на работе, это правда. И как раз то, что для вас может поначалу или вами быть оценено как «эх, мне хочется, может быть, расслабиться, мне, может быть, хочется отдохнуть», или ваше состояние, ну, настроение таково, что хочется даже обособиться как-то от всех. Примите во внимание, у вас успешный период жизни. Я бы допустила разные совпадения, но все же эти карты, вы помните, как я их доставала, и они очень стройно продолжают канву ваших достижений и словно вас больше даже направляют в сторону вашей работы. И даже личная жизнь как будто бы может находиться там же. Я не говорю, что это обязательно какая-то любовь, но важное знакомство какое-то может состояться для всех и каждого из вас. Может быть, это будет в последующем как решение какого-то вопроса даже через работу и в последующем на личную жизнь, или тот прогресс, который у кого-то из вас проигрывается так. К примеру, вам предлагают новую должность именно в эти 10 дней. И в последующем вы оказываетесь в новом социуме, с новыми возможностями. И для тех, кто один или одна, это может как раз и служить основанием познакомиться совершенно с другим человеком, на другой лестнице иерархии, мои дорогие. И еще один нюанс этой колоды оракула. Обратите внимание, у нас две пиковые. И пики – это всегда случайности, мои дорогие, правда. И здесь вот тоже вот, но что-то не мешкая нужно делать. Так вот, когда в одной позиции, в одной сфере выпадают 2 карты одинаковой масти, мы должны достать еще одну, потому что этой сфере жизни сразу идет подсказка, ты должен уделить внимание. Поэтому мы достанем еще одну карту и посмотрим как карту совет. Что же нам скажут? Это то, что нужно учитывать. Это то, что для вас будет важно. Что же это? Вы можете столкнуться, кто-то может столкнуться, нам буквально военный и карта военного. Так вот, вы можете столкнуться с человеком, который живет по приказу. Приказы бывают разные, не только у военных. Вы можете столкнуться как с человеком закона, или вот то, что я сказала, который стоит по другой лестнице иерархии, может быть выше, чем вы, или в какой-то другой иной плоскости находится. Но это человек, он тоже в определенных рамках. Не столько, сколько вы, сколько он. Может быть, он на данный период времени, вот этих 10 дней, вы ему будете, к примеру, интересны, или он тоже увидит какое-то продолжение ваших отношений, но он пока не будет активно действовать. Вот если мы на личную жизнь перекладываем, я должна этот тонкий нюанс сказать. Почему? А потому что словно регалии обязывают или ситуация какая-то обязывает его быть в определенном состоянии или своих эмоций не проявлять. Так вот как раз э, последующее какое-то развитие событий может быть для вас со знаком плюс, как развитие личной истории. Вот не отказывайтесь от чего-то. Мы никогда не знаем, откуда к нам придут новые возможности. Но почему-то ни одна карта, обратите внимание, больше нам про личную жизнь, но ни одна карта про любовь не рассказывает. А опять же, она про какие-то знакомства, достижения, важных людей или какой-то истории, которая будет по закону, вам, как по судьбе. Вы что-то сможете настолько хорошо организовать для себя или в последующем изменить. Причем сделать это, знаете, как с законным каким-то актом, укрепить свое положение, может быть, решить вопросы личной жизни, может быть, и бизнеса, и денег. Такое тоже допускаю, но и одновременно все-таки счастливый билет, сладкий билет
вы вытягиваете на достижение. И где-то эти карты оракула Сибиля как раз продолжают эту тему. И здесь-то карта победителя. Удивительно. Но вот то, что я сказала по этой карте, где-то вы сами тоже будьте в согласии с законами или не нарушайте где-то закон. Помните, что, может быть, кто-то и за вами наблюдает. Почему нет? Вот так вот есть такой тонкий нюанс, как подсказка из этих карт. Мы еще не знаем, как разовьются события, но принять, что жизнь наша не бывает полностью предсказуема, а для вас что-то может начинаться дважды и потом иметь не только хорошее продолжение, а еще и какое-то, ну, как триумф, мои дорогие львы и львицы. Вот не забудьте, от чего-то не упустить, от чего-то не отказаться, что-то не прошляпить определенно в эти 10 дней имеет смысл. Хорошо, давайте мы дополним картами Таро, что вы будете организовывать и адаптировать. Первые 3 карты именно, что вам придется адаптировать, это больше ваше внутреннее состояние. Привести мысли в порядок – это точно. Куда-то не торопиться. Может быть, вам придется что-то передумать. Позволить себе где-то неторопливость – это правда. И быть очень внимательным. Но больше четверка воздуха или четверка мечей нам говорит: приведи мысли в порядок. Не отрицай что-то. Надеюсь, это видно, немножко отсвечивает. Не отрицай что-то. Рассмотри все варианты. Куда-то не торопись. Ты пока можешь не видеть. И вот это самые мысли, ожидания, да. Здесь должны быть очень рациональные мысли. Здесь нельзя замечтаться, но и глубокая философия на мелком месте, она тоже не нужна. Себя организовать. Вы правда какой-то счастливый билет? Посмотрите, это туз кубков, это карта счастья, радости, приятных эмоций. По сути дела, это когда вы действуете правильно, и для вас открываются не просто новые возможности, а когда реализация какая-то ваша происходит. И вдохновение, и интуиция, все присутствует. По этой карте могут быть очень знаменательные жизнеутверждающие встречи, или, я бы сказала, судьбоносные встречи. Ведь в основном это карта любви, карта возможностей. Правда, личная жизнь как-то приходит каким-то интересным путем, или возможности открываются. Что же вы еще будете адаптировать, ну, наверное, организовывать сразу тоже? Продолжает нам, опять же, тему личной жизни десятка кубков. Это карта семьи, это карта любви, это карта радости. Мне нечего добавить. Но подразумевается под десяткой кубков наше благополучие. Это когда мы совмещаем все сферы жизни в один красивый узор. Не упустите какую-то возможность. В очередной раз вам повторяю, мои дорогие львы и львицы, очень продуктивная может быть, ну, декада вот эта, 2 января. Хорошо, а что же вы тогда будете организовывать? Это уже ближе к нашим действиям. А вот смотрите, тут у вас что-то убыстряется. Карта скорости, карта вашей активности и многозадачности. Многозадачность у вас уже будет. Поэтому, может быть, был какой-то начальный период ожидания, когда вы должны что-то обдумать, подумать, или где-то вы входите в эту декаду с 11 по 21, или намерения ваши, цели, ну, где-то в таком спокойном состоянии, а потом что-то убыстряется. Нам ведь тут тоже сказала карта инфантилизма, что вы можете оказаться среди таких людей, которые тоже у них или праздники продолжаются, или они сами нерешительные, и тогда ваши самые лучшие качества как раз будут проявлены. И для вас это будет как квантовый скачок. Вот как раз об этом нам говорит карта, что вы будете еще организовывать. Это карта интеллекта. Это карта, когда именно интеллект или ваш разум, ваши способности, это как ваша миссия раскрывается. Это карта компетентного человека и одновременно карта радости. И все то, что я говорила по оракулу Сибилла, нам эта карта подтверждает. Но это более рационально. Поэтому мысли в порядок как будто нужно привести. Все-таки это воздух. Здесь рассмотреть нужно что-то даже иррациональное и не отказаться. А вообще это статусная карта, это когда вы можете и правда ей изменить свою карьерную стратегию, что вы еще будете организовывать. Вот смотрите, девятка жезлов нам говорит о чем? Лев.
Ты уже сделал все, что мог. Какая-то вами проведена работа, может быть, и действия какие-то вами уже созданы, проведены, оказаны кому-то, или вы что-то уже создали. И теперь эта девятка, с одной стороны, по нумерологии это тоже перемены, пороговое значение между прошлым и будущим. Но теперь это какая-то протекция, ваша внутренняя сила. И вы что-то организовываете или вы, может быть, оказываетесь в ситуации, обстановке, когда вы имеете, как и возможности, но они приходят не из-за бездействия, а именно потому, что вы раскрываетесь, может быть, как специалист или как личность в эти 10 дней. И это и будет вами проделанная работа, которая на последующий период вам хороший дает задел на будущее. Вы сможете где-то, может быть, потом в последующем отойти несколько отдел, и это будет нужно даже сделать, потому что нужно пронаблюдать, как слово ваше отзовется, или как проиграются какие-то события, или как аукнется, так и откликнется. То есть посмотреть, как работают ваши какие-то методы, если мы говорим по части бизнеса работы, или когда вы можете почивать буквально на лаврах. У кого-то проиграется и так. Но всегда по девятке жезлов мы уже куда-то не торопимся, потому что прежде была проведена большая работа. Теперь мы наблюдаем уже, мы смотрим, как то, что мы создавили, или скреативили, или по части бизнеса, опять же, или ваших каких-то трудов, оно работает, как какой-то механизм приводит в действие новые энергии, новое качество жизни в целом. Перекладывайте на себя. Тут очень интересное что-то может быть, и я буду благодарна вашим комментариям, потому что я сама для себя раскладываю этот оракул, и для меня он работает прекрасно. Но одно дело это я, другое дело, когда вас много, и мы все абсолютно разные. Поэтому мне очень искренне интересно знать и важно знать, насколько эти карты актуальны для вас. Перекладывайте на себя и будьте счастливы, будьте любимы всегда.